Ну что, гномика мы сделали, бантов мы наделали. И красный в белый горошек, белый в красный горошек, звездочек, и сердечки, вот и шары. Теперь мы будем делать в эту же коллекцию башмачок. Вот такой вот сделаем. Итак, начинаем. Итак, приступаем. Для этого нам понадобится. Можно взять с интернета выкройку башмачка. Вот. Можете сами нарисовать по своему размеру. Вот. Ткань красного цвета, ну или любого другого. И еще одна какая-нибудь ткань, любая, на подкладку, чтобы башмачок был более объемный, а не сплюснутый такой. Не тоненький, а чтобы хороший был. И лента. Мне нужна в горошек. Вот моя лента, раз у меня горошек, вот в горошек. Итак, переводим башмачок в 2 слоя ткани. Значит, обводим, вырезаем. И подкладку также. И покажу, как будем соединять. Сейчас я вырежу все это и покажу, как соединять. Так, ну вот я вырезала основная ткань и вовнутрь. Но я хочу что-то сделать двухсторонние башмачки, чтобы на следующий год можно было вывернуть, и они были бы серенькие. Поэтому я сначала сошью вот этот башмачок, потом вот этот сошью, выверну их и один в один ставлю. Да, вот так я буду делать. Как сделаю, я вам покажу. Итак, вот я прошила подклад и прошила красную основную. Значит, вот здесь, вот в этих местах нужно сделать надрезики неглубокие, чтобы носочек хорошо выворачивался, чтобы ничего не тянуло. Здесь. Ну и так как у меня будет двухсторонний, я, значит, здесь тоже делаю. Теперь красный носок прикладываем к серому. И выворачиваем. Вот. Вывернули. Вот у нас получается объемный носочек. Так, теперь я вот это вот потайной строчкой прошью вручную, вот так вот, и буду делать, нашивать красную, белую, красный горошек ленту. Так вот. Ну а здесь какими-нибудь бусинами или чем можно украсить, или тоже стразами что-то. Такие вот у меня есть. Пообрезать и понаделать. Ну, это будем смотреть дальше. Сейчас пока зашиваю вот это место и пришиваю ленту. Как делается потайная строчка? Загибается подкладочная ткань, основная ткань, ну, по 0,5. И, значит, берем красную 3 миллиметра, 2 серый, так, чтобы не было видно.
Так делается потайная строчка. Здесь захватили. Серый захватили. Опять красный. Опять серый. Вот получается, что ничего не видно. Две ткани соединены вместе. Сейчас так пройду до конца. Так вот я прошила потайной строчкой. Это вот вывернутые у меня такие на следующий год будут. Сразу делаю двухсторонние. Вот. Теперь я буду к этому красному сапожку отступлю вот так вот, наверное, чуть-чуть. И буду пришивать красную ленту. Отрезать пока не буду. Вот. Все ровненько делаем. Края ленты обработала зажигалкой, чтобы ничего не махрилось. Вот так вот пришиваем. И так до конца по кругу. Так вот, дошли до конца. Тоже этот край нужно обработать зажигалкой. Можно или так оставить, вот, пусть он торчит, потому что обработано, ничего не распустится. Ну или аккуратненько сшить. Главное, на красное не залазить, чтобы не видно было. Так получилось. Сюда мы будем делать петельку. Вот ленточка.
Ну, возьмем на глаз. Вот так вот. Работали. И изнутри ее подшили. Будет висеть башмачок у нас. Теперь нужно сделать какой-то горошки здесь. Не знаю. То ли вот эти опять пустить в дело. Сейчас попробуем. То ли снежинки вышить какие-нибудь. Ну, вот так вот в разном порядке, где нравится, там и делаем. Ну вот, такой башмачок у меня получился. Вот. Нынче будет красным горошек, а на следующий год будет серыми. Так вот. Делайте, у вас тоже получится.